Сегодня снимаем видос с моим фильмом. Потерялся. Все нормально. В поисках деревни. В поисках для новой деревни. В поисках для новой деревни.
хотя по радио сказали, жарко будет даже день. Впрочем, в той тени, где я покаюсь, сухо и тепло, но я боюсь пока. Идут чередом, день и Дмитрий пьем, и в общем весь был рядом, хотя за окном магнитофон сломался, я сижу в тишине, чему я рад вполне. Я жду ответа, больше надежд нету. Скоро кончится лето. Что вы херите? За окном идет стройка, работает кран, не закрыт пятый год, за углом ресторана на столе стоит банка, в банке тюльпана, на окне стакан. И так идут за годом год, так и жизнь пройдет, сытый раз маслом вниз упадет, бутерброд, но может будет хоть день, может будет хоть час, когда нам повезет. Я жду ответа, больше надежд нет. Скоро кончится лето. Больше надежд нет. Скоро кончится лето. Возвращение домой. Там жить негде. Жить. Ну что, все места, где я буду жить. Я тут что такое? Все падает.
два, три, четыре, пять. Буду всех я убивать. Часто где-то человек тут-то. Я что-то забыл. Кстати, у меня способность как есть. Ты что тут делаешь? Тут тоже никак. Что вообще тут здесь тогда делает? Ты где такой куда подевался? Поиски продолжаются. Никого тут нет.